В ночь Коля Зельницкая выложила видео со своим новым приобретением. Внучка Оля Зеленецкая завела двух крыс. Все больше и разнообразнее у нее становится живой уголок. И поскольку я по характеру нарцисс и по случаю такому заявляю, что на всей земле смыспособицы. Когда в хвосте начало, то в голове мочало. Смог переварить на моих плечах только котелок. Да. И вряд ли когда-то кто-то еще на земле чей-то котелок этот смысл великой русской пословицы переварит.